Могут ли украшения сделать женщину счастливой? Для кого-то ношение украшений – это способ стать более модным, современным, выделиться среди толпы, а для других это способ разнообразить или дополнить свой образ, создать свой уникальный стиль, по которому вас будут узнавать окружающие. Всем нам рано или поздно надоедает серая обыденность и хочется каких-то изменений. Украшения от слова «украшать» влияют на нас по-разному, но большинству они приносят ощущение уникальности и счастья. Надев любимое украшение, мы ощущаем себя более привлекательными и уверенными. Всюду хорошее настроение, гармония с собой и с окружающими. А если счастлива женщина, то счастливы все вокруг.